Привет, друзья! Вы на канале BrainMo. Если вам нравится изготавливать своими руками необычные вещи, которые имитируют оружие героев из компьютерных игр, то данная идея однозначно вам понравится. В сегодняшнем видео я вам покажу, как сделать вот такую миниатюрную косу, оформленную в стиле Кратоса. Можно сделать из простых подручных материалов, причем без использования каких-либо специальных инструментов. В общем, давайте я вам все покажу, как это было сделано. А тем временем подпишитесь на канал, если вы еще этого не сделали, нажмите лайк, а мы с вами начинаем. Итак, основной этап работы. Для начала я делаю набросок будущей косы, а когда сделал набросок, такой, чтобы меня устраивал, я уже рисую основной шаблон. Вырезаю шаблон макетным ножом, режущие части нашей косы. Далее нам необходимо изготовить режущие части оружия. Для этого я буду использовать пильный диск для циркулярки. Дальше я наши трафареты приклеиваю обычным клеем к пильному диску и трафареты дополнительно обвел маркером. На следующем этапе я вооружаюсь болгаркой и вырезаю две детали – большой и маленький нож. Дальше я вырезанные лезвия вставляю в тиски и начинаю дорабатывать вручную напильниками, стачивая все лишнее по нарисованному контуру. И вот промежуточный результат. И дальше я продолжаю обрабатывать напильниками наши заготовки. Вот что у меня получилось после грубой обработки напильниками. И дальше я уже продолжаю обрабатывать лезвие при помощи надфилей. И вот что у меня получилось после доработки надфилями. Также я наметил контур спуска самого лезвия. Дальше я уже начинаю делать спуск лезвия при помощи надфиля, но на самом деле большую часть спуска я делал при помощи гравера с насадкой с наждачной бумагой. Вот что у меня получилось после долгой обработки при помощи гравера. Для более эстетичного внешнего вида поверхность режущих элементов я немного отполировал. Далее изготавливаем древко, рукоять. Беру вырезанный шаблон и приклеиваю к деревяшке. Трафарет обвожу карандашом. И далее вырезаю рукоять из доски при помощи лобзика. Далее делаю грубую обработку, закругление при помощи напильников с крупной зернистостью. И при финишной обработке я использую наждачную бумагу. В торцах ручки делаю пропилы при помощи бор-машины, в которой потом буду вставлять ножи. Примеряю все детали. Дальше я смешиваю эпоксидную смолу и приклеиваю верхние лезвия и оставляю высыхать примерно на 2 часа. По истечении 2 часов я приклеиваю уже снизу лезвие. И последний штрих. Покрываю поверхность деревянной рукояти морилкой 2 цветов. Вот результат рукояти после обработки морилкой. После чего я еще решил перемотать рукоять снизу и сверху у лезвия ниткой, приклеивая ее на суперклей. И после того, как я приклеил нить, я покрываю нить тоже морилкой с добавлением акриловой черной краски. Финишный штрих будет обмотать середину рукояти плоским кожаным шнурком.
И вот в итоге получилась классная миниатюрная коса в стиле Кратоса. И напоследок я испытаю нашу косу в действии, в метании и как она режет. И вот ролик подошел к концу. Подпишитесь на канал, если этого еще не сделали. Нажмите лайк, если это не сделали в самом начале. Оставляйте свои комментарии и увидимся с вами в следующих роликах. До новых встреч. Пока-пока.